Uh -huh. Uh -huh. Um, Олег Веременко журналист, юрист, адвокат, но это хобби. <laughs> так адвокатура стала твоим хобби, Ты был, мабуть, адвокат, а потом... Вы знаете, Слава, я вам расскажу кума историю. Значит, когда меня спрашивают, кто я говорю: я юрист бульдозерист Почему? Значит. В 2000 году, когда я учился в университете, к нам пришла газета в нашу ассоциацию юристов — список всех юрвузов Украины. И там где-то две или четыре сотни было юрвузов на тот период, и было написано название вуза и какой диплом выдают. И, значит, мне понравился там черкасский техникум сельского хозяйства, который выдавал диплом юрист-бульдозерист. Подписан официально, министр Кремень, стояла подпись, все. Я, ну, мне стало интересно, позвонил в министерство образования, говорю, дайте мне отдел по юрвузам, я хочу спросить, это, это недоразумение, опечатка. Говорю, это правда, что вот у вас такая специальность, юрист-бульдозерист? Она говорит, да, есть такая специальность. Я говорю, а что же это за специалисты такие? Он говорит, ну вы понимаете, говорит, это специалисты для колхозов, то есть они работают часть времени там на тракторах, бульдозеристы и так дальше. Вот. А когда не сезон, вот что им делать? Ну, сидят претензии, пишут. Вот юрист бальдозерист. <laughs> я юрист бальдозерист. Нет, слава, ты перебильшуешь. Проблема просто в том, что если, понимаешь, в Украине на сегодняшний день э, э, адвокатура, в общем-то, э, она сводится к тому, что часть людей, и, к сожалению, это в России называется бабло-сборничество.